В этом видео мы покажем вам монтаж, расскажем по поводу нюансов о переоборудовании посевного комплекса. Ну и немного расскажу за конкретно этот сочник. Так, дорогие друзья, всем привет! С вами снова команда компании Версагра. Мы приехали в это хозяйство с целым прицепом наших сошников дискованкерных их всего 24. Зачем мы их сюда привезли? Есть посевной комплекс «Партнер». И к нам часто обращаются по поводу того, чтобы можно вашими сошниками переоборудовать наш посевной комплекс «Партнер». Конечно, можно. Я ни в коем случае не пытаюсь говорить, что посевной комплекс «Партнер» – это плохая селка, либо еще что-то. Нет, просто к нам обращаются, мы вот выручаем, помогаем. Почему хотят переоборудовать стандартные сошники на партнере, на наши? На самом деле у каждого плюс-минус разные причины. Конкретно в этом хозяйстве я вот пообщался с фермером. Фермер говорит, мне не нравится, что когда идет посев этим посевным комплексом, разбежность глубины заделки семян бывает это 2-3 сантиметра, вследствие чего Получаются неравномерные всходы, и вследствие чего, как он говорит, одно растение на более поздней стадии развития начинает подавлять другое. И из-за этого напрямую падает урожайность. Вот. Также слышал другое немного мнение. Там у людей, ну, у фермера боль в том, в том, что сильно рыхлит этот... Это культиваторная лапа, сильно высушивает землю. И так проблема э, с недостатком влаги. Поэтому тоже вот такие заявки к нам поступали. Мужики в хозяйстве к нашему приезду подготовились. Уже полностью поснимали все стандартные сошники, селки. Чтобы процесс рабочий шел, так сказать, быстрее. Вот есть 24 сошника, небольшой посевной комплекс, партнер. Сейчас приступим уже к работе. Давайте так Конечно, не сделать. Все. О, вот как. Четко придумал. Это моя технология, запомни Ввиду конструктивных особенностей э, партнера, чтобы наши сошники все стали. Доработали. Отдельная пара кронштейнов. Вот, чтобы сохранить междурядку, чтобы все стало. И покрасили в красный цвет. Мы любим свою технику красить в зеленый и в серый, но покрасили в красный кронштейн, чтобы уже красный партнер, красный кронштейн, чтобы все по фэншую было. Ну, по поводу самого сошника, его конструкции, особенностей, я думаю, что э, я расскажу про это, про это уже в конце видео, потому что этот сошник вы, скорее всего, видели уже в видео ранее. Для тех, кто не видел, э, можно посмотреть про него в самом конце. На пассивной комплекс-партнер можно еще один дисковантерный сошник поставить, более дорогой, но... Который имеет свои плюсы Установили кронштейны нож Один, второй Для чего? Для того, чтобы э, Вот смотрите Штатное место для крепления лапы Сошника А у нас сошник немного длинный И э, прикладкой Соприкасался с этим колесом мы просто сделали такой, так сказать, вынос. Теперь, сохраняя междурядку, мы устанавливаем сочник прямо на вот это место. Еще ребята сейчас отрезают вот эти гайки. Здесь были приварены гайки. И болт не заходил на всю длину, потому что имеет там определенную длину резьбы. Сейчас ребята их подрезают, и мы четко поустанавливаем сошники А вот то, что я говорил, вот смотрите, длина прикладки. Ну и вот, сколько мы выиграли. Вот от болта до болта. Так бы она упиралась бы туда. Но наши конструктора молодцы, за это подумали. В принципе, вот мы закончили почти. Осталось пару нюансов. Вот, вот эти крепления, они находились вот на этом месте. И мы столкнулись с тем, что мы уже не первый раз делаем так. Мы знаем, что есть такая проблема. Тут пришлось отрезать крепление и переставлять его на это, приваривать на это место. Тогда вот. Привариваем. Тогда мы получим раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, семь сошников, которые выносятся назад. Дискованкерный сочник Турбошанк от компании Versagro. Сталь здесь использовали достаточно толстую. Тут, наверное, все 12, а то и 15 миллиметров стали. 0,9 Г2С должна здесь быть шталь. сталь. Пружина достаточно мощная. Ее жесткость ее можно регулировать. Пружина дает здесь примерно 200-250 килограмм давление на почву. Разрезной диск, реборды, которые не дадут вам зарыться в землю глубже, чем вот предусмотрено инженерами. Разрезной диск здесь для того, чтобы прорезать пожневные остатки, прорезать борозду и помочь анкеру пройти, не разрыхляя почву. Вот сама форма анкера. Как видите, есть наплавка. Эта часть подвергается самому большому сопротивлению, поэтому вот эту часть и разрезной диск мы, мы делали из стали Хардокс. Кто не знает, сталь Хардокс сталь э, в сельском хозяйстве она используется для тех изделий, которые, скажем так, подвергаются большому износу. Например, гусеничные, гусеничные траки, вилы на погрузчике, регулировка анкера от 2 до 8 сантиметров можно выставить. Прикатка здесь наша фирме, наш фирменный чикен tracker который себя просто максимально заре зарекомендовал, особенно в этом году. Очень много лайков от фермеров получил, особенно в такую дождливую весну во время пассивной кампании, у кого были сеялки с нашими опорными колесами чикентрекерами и прикладкой они просто выходили на день раньше в поле, чем все остальные, ребята нам очень благодарны, а мы им еще больше за то, что нас выбрали кстати прикладку мы всегда стараемся делать немного поворотной, для того, чтобы где-то там трактор будет немного петлять то прикатка будет полностью идти за анкером и прикатывать. Вот, ну вот по каким-то особенностям. Вот данный сочник себя покажет практически по любой технологии. Ему не страшные пожневные остатки. Ребята, кстати, нам писали о том, что вот здесь будет забиваться анкер, надо дальше отставлять. Ребята, поначалу у нас анкер еще ближе стоял, оно забивалось. Мы его переставили назад и теперь не забивается. Мы это уже испытали, это работает и не забивается. К сожалению, данный посевной комплекс он в поле сегодня не выезжает. Уже потихоньку темнеет. Посевная примерно через неделю-полторы. Пишите все ваши вопросы в комментарии. Выбирайте Аверсагра, сошники, возможно с компенсацией сделать. На посевные комплексы не только партнер, но и другие. Можем вам предложить несколько вариантов. Это монодиск, дискованкерный вот такого исполнения. Есть у нас еще чуть-чуть вот дороже дискованкерный сочник с опорными колесами. У нас уже есть видеоработы, по-моему, тоже партнер с этим сочником. выложенный где-то примерно год назад. Обязательно, кому интересно, заходите, смотрите. Там интересно в том плане, что по большому количеству пожневных остатков Всем спасибо вам за просмотр. Спасибо, что доверяете нас, нам выбираете нас. Всем большого урожая. До новых встреч.